В Магадане пройдет фестиваль «Куваевский костер». В этом году его посвятили 85-летию со дня рождения геолога, геофизика и писателя Олега Куваева. Гостей ждет выступление магаданских поэтов, писателей, музыкантов, детская игровая площадка, конкурсы и викторины. И самое главное, у нас будут представлены геологи, и они будут показывать мастер-класс по промывке золота. Будет большая геологическая палатка. В общем, целый уголок мы им посвящаем. Это будет очень интересно и атмосферно. В любую погоду мы будем проводить фестиваль. Мы уже привыкшие, закаленные, поэтому приглашаем всех с удовольствием на встречу на Куваевский костер. Ежегодно Куваевский костер собирает разную аудиторию. Интересно будет и любителям поностальгировать, и маленьким непоседам, для которых с 17 часов будет работать детская площадка. По словам организаторов, с каждым годом становится популярным свободный микрофон. Любой желающий может рассказать о Колыме, своей жизни и работе здесь, признаться городу в любви, а также поделиться своим творчеством. Фестиваль «Куваевский костер» пройдет в пятницу 9 августа в сквере Морской. Он начнется в 6 часов вечера.